Бисмилля, альхамдулиллах, салату вассаляму аля расулиллах, ва аля алихи ва сахбихи ва ман валя. Амма ба'д, саляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Сегодня на этом уроке хотел затронуть очень важную тему, и, быть может, это продолжится на множество уроков из этой серии, которая касается нашего сердца. И Аллах Тааля в Коране сказал: «Яума ла янфа'уль малу ва ла банун, илля ман аталлаха бикальбин салим». В тот день, когда наступит судный день, человеку не поможет ни его имущество, ни его богатство, которое он накопил, ни его многочисленное потомство, дети, кроме его здорового сердца. И вот это вот кальбун салим, да, здоровое сердце, ученые имеют множество различных толкований, что такое здоровое сердце, каким образом верующий спасется от наказания Всевышнего в судный день. Вот это вот все как раз таки будет, иншаллах, затрагиваться на этих уроках. И поэтому будем, иншаллах, говорить про то, что у человека сердце это как раз таки и есть самая основа основ, откуда у него происходит, откуда у него начинается его вера. И самое главное, чтобы он стремился исправить вот это вот свое нутро, вот это вот свое сердце. И если мы посмотрим на сунну пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, мы увидим множество изречений, которые указывают на важность того, что у человека внутри. И более того, в Медине, когда сподвижники переселились в Медину, а затем и пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, присоединился к ним, вот тогда появилось новое явление, которое не было известно до этого. Появилось явление лицемерия, мунафики. Это те люди, которые снаружи проявляли ислам, говорили: да, мы с вами на намаз приходили, совершали какие-то явные действия, но внутри они себя хранили ненависть ко Всевышнему Аллаху, ненависть к пророку Мухаммаду, саллаллаху алейхи вассалям. Это работает, да? Что, тоже сюда повесишь, что ли? Для вас стараемся, чтобы хорошо слышал был вам. И хорошо качественная запись была. И таким образом появилось вот это вот явление лицемерия, когда были дела, но не было сердца. Или сердце было отравлено. Или более того, сердце уже было мертвым у человека. И его вот эти вот деяния никакой пользы ему не принесли. И сообщается, что Ну'ман ибн Башир, да будет доволен им Аллах, сподвижник, сказал: «Я слышал, как посланник Аллаха говорил», и после этого, когда он сказал эти слова, своими пальцами указывает на свои уши. То есть еще раз подтверждает слушающим, что я был там, я видел, я слышал ясно, четко, отчетливо эти слова. И сподвижники очень часто использовали различные жесты, да, или же пересказывали, показывали жесты пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, для того, чтобы еще больше укрепить эти слова пророка в сердцах слушающих, в сердцах его учеников. И этот сподвижник сказал: я лично слышал, говорит, от посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, следующее. Он сказал: «Инналь халяля баййинун ва инналь харама баййин». Поистине халяль, дозволенное, это явное, открытое, четкое, без каких-либо сомнений. И запретное, харам, это тоже явное, тоже не вызывает каких-либо вопросов, все четко, предельно ясно. И говорит, и между ними, между халялем и между харамом, между дозволенным и запретным, есть сомнительные дела, о которых многие люди не знают, как с этим взаимодействовать, как это считать, каким образом проживать жизнь и впадать в эти дела, можно ли их совершать, нельзя их совершать. И затем посланник Аллаха сказал: и тот, кто будет остерегаться сомнительного, то он очистит, защитит свою религию и свою честь. А тот, кто впадет в сомнительное, то он впадет в запретное.
Рано или поздно он переступит ту самую черту, ту самую границу. Рано или поздно он споткнется и упадет в запретное. И подобно тому, как пастух пасет овец рядом с заповедными местами, и его стадо вот-вот, говорит, зайдет в заповедное место. И у каждого правителя, у каждого царя есть свое заповедное место, и заповедным местом Всевышнего Аллаха являются его запреты. То, что Аллах Тааля запретил. И поистине, и вот здесь вот начинается как раз таки то самое место, которое касается нашего урока. Посланник Аллаха сказал: и в теле есть кусок мяса. И если он станет праведным, и все тело станет праведным. И если же оно испортится, и все тело придет в негодность. И этот кусок, это, говорит, сердце человека. И таким образом посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, указывает нам, что сердце – это основа. Из сердца начинается. Из сердца начинаются все деяния, все его слова, и от этого зависит, примутся они или нет. И поэтому ученые сказали, когда говорили про сердце верующего, это, говорит, основа. Вот оттуда, говорит, начинается. И Абу Гурайра, сподвижник, говорил, сердце является королем, царем, правителем всех частей тела. И части тела, это, говорит, его послушное войско. Это его послушное войско. И если этот правитель, этот царь будет праведным, справедливым, то и его войско будет праведным и справедливым. А если он испачкается, загрязнится, станет несправедливым, то и все его войско точно так же испортится и станет недействительным, станет непригодным. И таким образом этот сподвижник, он связал напрямую дела человека с сердцем. Именно от этого зависит совершение этих самых дел и их действительность. И поэтому, вот когда мы говорим про совершение каких-либо фарзов, про совершение того, что Аллах Тааля нам предписал, намазы, ураза, закат и так далее, все это изначально должно выходить из сердца. Потому что у нас есть основное правило, чтобы поклонение было принято, необходимо выполнить два условия. И первое условие – это искренность. Это искренность, когда сердце посвящено в это дело, когда сердце знает, что оно совершает, да, что тело совершает, и когда в сердце нет каких-либо других стремлений, желаний, примесей, кроме довольства Аллаха. Вот это вот как раз-таки и есть та самая искренность, которая будет причиной принятия поклонения. И второе основа или второе условие, чтобы наши деяния были приняты, это как раз-таки соответствие шариату, соответствие словам Всевышнего Аллаха, то есть то дело, которое мы совершаем, если мы хотим, чтобы Аллах Тааля воздал благом за это нам и в судный день ввел нас в райские сады, мы должны стремиться к тому, чтобы наши дела, во-первых, совершались искренне, только ради Него, и, во-вторых, чтобы они соответствовали шариату, соответствовали словам Всевышнего Аллаха и соответствовали словам и делам пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. И без этого, да, эти дела не принесут пользы человеку. И поэтому в первую очередь намаз, который мы совершаем, ураза, который мы совершаем, да, закат, хадж и так далее, в первую очередь должно исходить из сердца. Должно сердце осознавать, для чего он это делает, ради кого он это делает, что он взамен этого хочет. Вот эти вот слова должны то есть задавать каждый из нас самому себе. И когда ученые говорят, перед совершением любого дела, в первую очередь сначала сердце это исполняет, а затем уже исполняет это деяние все тело. То есть сначала от сердца исходит, а затем уже органы нашего тела, органы осязания, руки, ноги и так далее, они уже выполняют это деяние. То есть сначала от сердца исходит, потом деяние. И смотрите, Аллах Тааля в Коране, когда описывает несчастного человека, который попадет в огонь, который будет подвергнут наказанию,
Аллах Тааля про него в суре Кияма сказал: «Фаля саддака валя салля». Он, говорит, не уверовал, он счел это ложью, да, и не совершал намаз. То есть не совершал намаз, но он, говорит, все, что ему было сообщено, да, он все это счел ложью и отвернулся. То есть Аллах увязал, он не уверовал и не совершал намаз. Не сказал, он благие дела не совершал, он садаха не давал, он намаз не делал, да? Нет, в первую очередь он не уверовал. А вера — это деяние сердца. То есть деяние сердца — приоритет номер один. Ну и, конечно же, аяты, где говорится, допустим, та же самая сура Аль-Аср, ну, практически все мы эту суру выучили наизусть, да? Аллах Тааля говорит, то, что поистине люди, человечество будут в убытке, кроме кого? «Илля-ллазина аману ва амилу салихати». Аллах говорит, кроме тех, которые уверовали и совершали благие дела. То есть на первое место поставил деяние сердца. На первое место, чтобы сердце наполнено было верой, чтобы через сердце это проходило, а затем уже совершение самих благих дел. И этот аят, вот эти вот слова, «Аллазина аману ва амилу салихати», они в Коране во многих местах приводятся. Во многих местах упоминается, что сначала вера, сначала вот именно изнутри, из сердца это исходит, а затем уже совершение благих дел, которые мы совершаем нашими частями тела. И поэтому ученые сказали, и вот то, что Аллах Тааля приказывает, оно, говорит, делится на два вида. Это, говорит, дела, поступки, которые мы совершаем и которые видны окружающим, и слова, которые мы произносим. Так вот, дела, они должны исходить из-за знания сердца и его стремления. То есть, если сердце наше, если наша душа, біздің көңіліміз татарша, да, это называется, да, если мы не будем понимать то, что мы делаем и зачем мы это делаем, то даже обычный намаз, он превратится лишь в гимнастику. Если у человека сердце будет пустым. Если же он, как сказать, всеми своими внутренними устремлениями не будет стремиться к искренности, даже если он будет понимать, я совершаю намаз, я держу уразу, за это никакой награды не получит. Потому что Аллах Тааля предостерег нас и сказал, если мой раб в поклонении мне будет предавать мне сотоварищей, а здесь под предаванием сотоварищей подразумевается, его намерения будут не ради Аллаха, а ради чего-то другого. Попиариться, пофоткаться, подружиться, кого-то встретить, там, допустим, там, кому-то понравится, заставили, попросили, привели силком, да? То в этом случае никакой, говорит, награды не будет. Аллах Тааля сказал, я, говорит, оставлю и этого человека, моего раба, оставлю без защиты, без поддержки, и оставлю его деяние. От него он никакой награды, ничего не получит. Будет пустота. Поэтому сердце верующего должно понимать, что оно совершает. То есть человек, он должен осознавать то, что он совершает. У нас у татар есть такая очень хорошая поговорка, которая гласит «Куңел күзе күрмәсә, маңгай күзе ботак тишеге». Если, говорит человек, вот его внутреннее вот это вот, зрение, если оно не будет осознавать, внутреннее осознание, если оно не будет понимать, осознавать то, что оно совершает, то, говорит, его глаза, говорит, это лишь просто, говорит, как сказать, отверстие, дупло просто, которое есть в дереве. И поэтому, если человек своей головой, своими устремлениями, своими мыслями не понимает, то, по сути, он просто превращается в какого-то робота. И у нас, есть люди, которым Аллах Тааля предопределил так, то, что они рождаются неразумными, лишенными рассудка. Да? Различные болезни и так далее, отклонения. Так вот, эти люди, они могут проживать долгую жизнь. Кто-то из них живет 20 лет, 40 лет, 60 лет, а то и то больше. Да? Но эти люди из-за того, что они при рождении были лишены рассудка по различным причинам, отклонениям, да, им даже не является обязательным совершение поклонения. Почему? Потому что для совершения поклонения важным условием является разум, чтобы человек понимал, осознавал, что он совершает.
И пророк Мухаммад, саллиллаху алейхи вассалям, также говорил нам, да, побуждал нас к тому, чтобы мы в намазе были именно, как сказать, посвящали свой намаз именно Всевышнему Аллаху. Осознавали, что мы делаем. Мы понимали, что мы совершаем. И посланник Аллаха говорит, и иногда верующий получает награду от своего намаза ровно настолько, насколько он в ней присутствовал. Насколько он осознавал этот самый намаз. То есть, совершает иша намаз, есть намаз, вот мы сейчас с вами прочитаем, 4 раката, да? И во всем этом 4 ракате, скажем так, насколько он был включен в молитву, насколько он в его мыслях была смиренность перед Всевышним Аллахом, насколько он был отрешен от всех остальных его забот и думал только про намаз, чтобы совершить этот ибадат и посвятить его Аллаху. На сколько процентов? То есть, это вопрос не публичный, а просто личный, каждый из нас спросит, да? На 90%, на 50%, на 10%, иногда даже может быть и 1% только, да? И посланник Аллаха говорит, и вот ровно настолько, говорит, получает награду, насколько он был осознанным в своем намазе и посвятил свой намаз Всевышнему Аллаху. И поэтому вот эта вот включенность сердца является очень важным делом, из-за которого наше поклонение, оно будет принято. Наш тахарат, наш гусль, наши действия в намазе, руку, суджуд, наши ураза, наши какие-то деяния, которые совершаются материально, да, садака, закат и так далее, там везде сердце должно, во-первых, понимать, осознавать, и, во-вторых, устремиться к тому, что, ради чего все тело это совершает. И слова точно так же. То есть у нас есть приказы Всевышнего Аллаха, что мы должны делать именно нашими устами. Это поминание Аллаха, это чтение Корана, да, и иные какие-либо деяния, которые мы совершаем языком. И так вот, и там сердце подавно должно быть включено, вовлечено в это деяние. И поэтому, уважаемые братья, сердце должно быть основой во всех делах и словах, которые совершает человек, которые совершает верующий. И как я уже вам сказал, сердце является основой и номером 1. То есть, начиная с сердца, если оно будет здоровым, как сказал Всевышний Аллах, кальбун салим, если оно будет праведным, если оно будет не испорченным, если в сердце не будет каких-либо болезней, которые отравляют существование человека, значит, этот человек уже достиг первой степени успеха. И затем уже будут оцениваться его деяния, насколько он их совершал, насколько он действовал. И таким образом пророк Мухаммад, саллиллаху алейхи вассалям, в своих хадисах указывает, что именно самое главное сердце. Сердце начинается. Если в сердце бардак, если в сердце чернота, если в сердце пустота, то остальные деяния, от них никакой пользы. Смотрите, посланник Аллаха, саллиллаху алейхи вассалям, сказал: «Инна Аллаха ла янзуру иля аджсадикум ва иля суарикум». Аллах не смотрит на ваши тела и не смотрит на ваши облики. И вот смотрите, да, вот это вот очень важные слова, не смотрит на ваши тела и на ваш облик. Да? Вот у нас некоторые, да, люди, они, как сказать, хвалятся своим происхождением, хвалятся своим родом. У меня, говорит, там в роду все муллы были, все хазраты, говорит, были. Хорошо, хазраты они были, а ты-то почему там ходишь где-то там далеко в мечеть, там даже раз в год не заходишь? Почему? То есть, почему не следуешь примеру своих предков? И некоторые хвалятся, допустим, вот я такой-то национальности, мы те, которые распространили религию ислам, и даже наши предки, наши деды там кораблями там донесли ее до самой Индонезии. Ну, на самом деле так и было, что йеменцы, торговцы, вот каким образом вот, Юго-Восточная Азия, Малайзия, Индонезия являются мусульманской страной, как ислам к ним проник. Да? Он проник как раз таки через тех торговцев, которые кораблями выплывали в дальние моря, в дальние места, и затем, прибыв в новые места, уже взаимодействие с местными людьми, от их праведности, от их честности,
местные, как сказать, аборигены, они были впечатлены и приняли религию ислам. И поэтому на сегодняшний день, например, Индонезия 300 миллионов населения. И практически 100% населения являются мусульманами. Малая часть являются христианами, там есть некоторые острова, но абсолютное большинство это мусульмане. На сегодняшний день, если вы поедете на хадж или на умру, практически везде вы будете видеть индонезийцев группами. Их очень много. А причиной этому что послужило? Причиной послужило, что издавна, ранние века, мусульмане, занимаясь торговлей, показали благое проявление ислама, хорошие отношения, и это послужило большим дахватом. Да, это тогда было, но сейчас это для тебя не может являться оправданием, что ты лучше остальных. Пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, говорил, что нет превосходства у араба перед неарабом, кроме как в богобоязненности. А богобоязненность это как раз таки и есть то самое место, где богобоязненность происходит как раз таки в сердце. И поэтому только лишь потому, что я родился в такой-то семье, что я родился в таком-то роду, я родился в таком-то народе, это не является оправданием для бездействия этого самого человека. И я не знаю, эту историю рассказывал или нет. Один брат рассказывает, когда стало, говорит, легко уже приезжать, говорит, на умру, в Мекку, приехал, говорит, в Мекку. И гостиница, говорит, была подальше от мечети Аль-Харам. Я, говорит, каждый раз на каждый намаз старался, говорит, идти, говорит, пешком. И однажды уже, говорит, слышу, говорит, азан сказали. И до мечети осталось уже немного, но там раньше очень много было маленьких рынков, стихийных рынков, то есть маленькие магазинчики, сувениры, намазлыки там и так далее продавали. И я, говорит, прохожу мимо одного, а тут, говорит, продавец в магазине расселся, говорит, и просто, говорит, сидит. То есть никаких телодвижений не совершает, чтобы пойти на намаз. Я, говорит, ему говорю на ломаном арабском языке, там еле как там объяснился и сказал, слушай, говорит, там, говорит, азан сказали, сейчас, говорит, скоро камат будет, пойдем, говорит, намаз совершим, закройся в магазин и этот. И он, говорит, мне, говорит, поворачивается и с такой надменной, как говорится, видом лица, ты иностранец, ты когда, говорит, ислам-то принял мне, говорит, ты когда, говорит, мусульманин-то вообще стал? То есть, субханаллах, вот это вот высокомерие, вот это вот кибр, который от него исходил, то, что я араб, я давно уже являюсь мусульманином там и так далее, он взял это себе для оправдания, чтобы не совершать какое-то поклонение. Джамагат намаз там пусть прочитают. Мечеть, азан потом, там и так далее. Махнул рукой, И даже когда ему кто-то сделал напоминание, назидание, ты, говорит, иностранец, ты когда, говорит, вообще мусульманин-то стал? И поэтому это, конечно же, проявление высокомерия, и мусульманин, когда ему говорят слова истины, он не должен отворачиваться от этого и уходить от этого. Это наоборот, это будет очень плохим проявлением веры. И поэтому, даже если, например, все мы люди, если переполнять, я не знаю, чувство неприятия и так далее, хотя бы промолчать нужно, хотя бы ничего не сказать. Потому что иначе получится так, что ты отвергаешь слова истины только лишь потому, что вот тебе неприятен этот человек, или же ты вот сейчас не готов принимать какие-либо советы, наставления и так далее. И поэтому нельзя отвергать вот эти вот наставления только лишь из-за того, что считая себя превосходнее, чем другой человек. И таким образом посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, Аллах не посмотрит на ваши тела и на ваши облики, но Он смотрит на ваши сердца. И поэтому, кем бы ты ни был, араб, не араб, татарин, турок, узбек, таджик, англичанин, француз и так далее, Аллах Тааля не будет смотреть на твое происхождение, на твою семью и так далее, а будет смотреть, что у тебя было в сердце. Что ты совершал, ради чего ты это совершал, относительно твоей искренности. И после этих слов посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, своими пальцами указал на свою грудь и сказал, что Аллах будет, говорит, смотреть, говорит, на ваши сердца, на ваше, то, что у вас внутри. И в другом же аяте, в другом же хадисе, пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, обращаясь к сподвижникам, сказал, «Ат-таква ха-хуна, ат-таква ха-хуна, ат-таква ха-хуна». Богобоязненность, она говорит, здесь находится. Богобоязненность здесь,
богобоязненность здесь 3 раза указал на свою грудь и сказал то, что вот как раз таки вот именно вот за этим нужно и работать, за этим и нужно следить, и нужно быть внимать тому, чтобы ты был искренним и твое сердце было открытым и чистым. Также в другом хадисе сказано, посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Ля ястакиму иману абадин хатта ястакима кальбу». Не станет полноценной вера раба Аллаха, пока не станет полноценным или здоровым его сердце. То есть сердце человека, если там будет истикама, если там будет прямота, если там будет как раз таки та самая праведность, то и вера человека станет как раз таки праведной и полноценной. И вот это вот, знаете, да, вот ученые говорят, что есть большая зависимость, и даже не то, что большая, да, вот, ну, эта зависимость, она должна быть. Если ее нет, то значит это большие проблемы. Между сердцем и между деяниями. То есть вот то, что внутри, вот оно обязательно должно проявиться снаружи. Должно обязательно проявиться на делах, на наших поступках. Без этого, ну, если человек говорит, и, кстати, об этом часто говорят, это очень распространенное оправдание, самое главное, говорит, вот здесь вот. Самое главное внутри, вера, она у меня, она там это, да? И таким образом оправдывает совершение различных грехов. Вот это вот на самом деле большое заблуждение от шайтана. Почему? Потому что человек, он по сути, он как будто, знаете что, он вот то, что внутри, оно у него и снаружи. Эшендага ташында. У нас такая поговорка есть, да? То, что внутри, оно проявляется снаружи. И если у человека снаружи проявляется грязь, грехи, то это говорит о том, что и внутри грязно. И внутри там болезнь. Если он и снаружи проявляет какие-либо поступки, да, греховные деяния, значит и внутри есть проблема, очень большая проблема. Иначе вот то, что внутри, вот этот наш правитель, да, вот этот наш вот царь, он заставил бы наше тело измениться. Заставил бы нас встать на путь истины. И часто приходится слышать, когда человек совершает какой-либо грех, какой-либо поступок, там, да, слушай, ну зачем ты это, да, ну ты же, как сказать, ты же веришь во Всевышнего Аллаха. Даже, опять-таки, вот, ну, к примеру, уж все уж из Мекки, из Медины, вот, курение, да, курение на сегодняшний день всеми учеными ислама считается харамом, запретным. И все, что в этом отношении, в этом смысле, все является, как возвращается именно к курению. Даже тот самый насвай, да, который в Средней Азии распространен, это тоже является запретным, подобным курению. Никаких абсолютно сомнений у современников ученых относительно этого нет. Раньше было да. Раньше, в начале 20 века, некоторые ученые говорили макрух, нежелательно. Человек, говорит, ходит, просто пар пускает из своего рта, там, да, зачем? Ну, как сказать, сводили это именно к пустословию, к пустым, бесполезным делам. Но когда уже медицина доказала явный вред организму человека, ученые сказали стоп. Все, вот с этого момента курение является харамом. Почему? Потому что это вредит нашему организму, это убивает наше здоровье, приводит к тяжелым последствиям, а посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, запретил это делать. Аллах Тааля сказал, что не обрекайте самих себя на погибель. Любая вещь, которая тебя убивает, которая тебе вредит, тебе запрещено это совершать. И более того, например, даже какая-то обычная вещь, которая широко распространена в народе, но если она конкретно вредит какому-либо больному человеку, ему харам это делать. Например, те люди, у которых сахарный диабет, да, то есть они должны соблюдать строгую диету, иначе могут впасть в гликемическую кому, да, уровень в крови там, и так далее, могут умереть. И вот для него можно сказать, что баночка Кока-Колы для тебя запретна, потому что она тебя может убить. Потому что ты можешь, ну как сказать, минимум, что с тобой может произойти, ты можешь впасть в кому. И если тебя не откачают врачи, ну, Аллах сахласан, да, может закончиться твой жизненный путь. И вот здесь вот даже то, что разрешено для остальных, для него может быть запретным. И вот это вот курение в священных местах. И я вот, если честно, был очень сильно удивлен,
с той самой тенденцией, насколько Запад, да, отравил существование арабских стран и в турков в частности. Турки и вот эти вот арабские страны, там Сирия, Египет, Ливия там и так далее, они прям страшно курят. Вообще прямо страшно. Я даже здесь столько не видел. Да? Женщины то же самое. Да? Очень широко распространено. И когда вот прибыли на Умру, да, в гостинице заселяемся и смотрю, везде пыхтят сидят. И внутри гостиницы фойе, и наружу, и там этот, да. И один брат справедливо заметил, у нас, говорит, как сказать, ну в России, да и в Европе тоже, да, наоборот, говорит, везде запрещают курить, аэропорт курить нельзя. Там поезд курить нельзя, там, да, специальные места создают, ну, как сказать, усложняют жизнь курящим для того, чтобы люди бросили эту пагубную привычку. А здесь, говорит, наоборот, говорит, арабы вообще, говорит, везде, говорит, все это, говорит, это делают. Как, говорит, так, вот понять, говорит, невозможно. И когда к ним обращаешься и говоришь, слушай, вот мечеть пророка, вот могила пророка, здесь священные места, тут сподвижники ходили, тут такие масштабные какие-то эти происходили, да, исторические события. Ты прибыл сюда, чтобы совершить хадж или умру, и ты вот ходишь вот из этого со своего рта, да, вот эту вот грязь выпускаешь. Он говорит, нет, самое главное, говорит, вот здесь. Самое главное, говорит, в сердце, чтобы это было, да. И, субханаллах, он обманывает самого себя. Потому что если бы в сердце было бы, как сказать, следование тому, что Аллах Тааля не спасал, и неприятие, что все, что противоречит его приказам и заветам, тогда он бы к этому пришел бы. Он к этому оставил бы это только лишь потому, что Аллах Тааля ему это запретил. И поэтому это, конечно же, в первую очередь вопрос для всех нас, для нас самих. Ну, все мы прекрасно знаем, кто мы сами есть на самом деле, да? Каждый из нас. Какие у меня недостатки, какие у меня минусы, те самые скелеты в шкафу и так далее. И вот когда вот я перед глазами, допустим, да, представляю вот эти вот все мои пороки, я должен задать самому себе вопрос. А вот эти вот действия, которые я совершаю, это же из-за того, я их совершаю не просто так, меня же никто не заставляет. Я же это не совершаю как лунатик, во сне там встал, ходишь там, да, как сказать, бессвязная речь, вот это вот, как будто запрограммированный какой-то робот. Нет. Я осознаю, я понимаю, когда это делаю. Тогда, значит, это исходит от моего сердца, от моей души. Значит, мое сердце, оно отравлено, и оно приказывает моему телу совершать этот самый порок, это самое действие. И поэтому нужно вот над этим размышлять, и значит, здесь лечить вот это вот, то, что внутри. И если излечиться здесь, потом наши дела автоматически придут в порядок. Потому что вот этот вот царь, который внутри сидит, да, он заставит подчиниться себе все свое тело. И вот если мы посмотрим сиру пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, и те этапы, где посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, запретил, например, хамр, алкоголь, да, запретил риба, ростовщичество, запретил несправедливость в отношении наших близких, семей там, и так далее, да, сподвижники, как сказать, не думали там, да, ой, наверное, сейчас подумаю или похожу немножко, да, или, о, пророк, дай мне время, я привыкну, месяц, год там и так далее. Нет, они тут же подчинялись. И более того, когда не спаслался окончательный запрет относительно хамра, относительно алкоголя, спиртного, ученые говорят из хадисов, да, в тот день, говорит, в Медине лились, говорит, реки из вина. Почему? Потому что все люди, говорит, избавлялись от своих накоплений и все это просто, говорит, выливали, уничтожали все это. Почему? Потому что пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, Аллах запретил все. Иннамаль хамру валь майсиру рису мин амали шайтан. Поистине хамр, а также азартные игры являются деяниями из деяний шайтана. И остерегайтесь этого. Услышали аят, тут же подчинились. Почему подчинились? Потому что здесь было чисто. Да, может быть, до запрета, он даже, может быть, вчера делал этот поступок, это деяние, но его сердце было открытым, его чистым. Только пророк сказал, он тут же говорит, ляббайка я расуль Аллах. Вот я перед тобой, о посланник Аллаха, я подчиняюсь твоим словам. И тут же исправлялись. И поэтому этот вопрос мы должны задавать самим себе и, конечно же, работать со своим сердцем. Конечно же, делать так, чтобы мы стремились именно к тому очищению и к довольству Всевышнего Аллаха. Также пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, «Ман а'та лиллах», кто дает ради Аллаха, оказывает какую-либо
финансовую поддержку, помощь, садака и так далее. وَمَنَعَ لِلَّهِ и удерживает, запрещает что-либо ради довольства Аллаха. وَأَحَبَّ لِلَّهِ и проявляет любовь, дружбу, симпатию ради Аллаха. وَأَبْغَضَ لِلَّهِ и проявляет неприятие ради Аллаха, он поистине вобрал в себе полную веру. فَقَدْ إِسْتَكْمَلَ الْإِيمَانِ вобрал в себе полную веру, без каких-либо изъянов. И вот здесь, вот, уважаемые братья, посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, как раз таки говорит: любые твои деяния, любые твои поступки, если они исходят от тебя ради Аллаха, то есть твое сердце преследует искренность ради довольства Всевышнего Аллаха, вот это является твоими шагами к полноценной вере. И вот если как раз таки внутри будет чисто, и наши дела, наши поступки тоже будут чистыми. И вот смотрите, да, давать ради Аллаха, удерживать ради Аллаха, любить ради Аллаха или же проказывать неприятие ради Аллаха, вот это вот все, оно как раз таки касается всех наших дел. Вот если наши деяния, наши поступки, они будут ради Аллаха, и грехи, которые мы раньше совершали, и мы удерживаемся, воздерживаемся от них ради Аллаха, то вера будет полноценной. И жизнь будет легче. Жить станет намного легче. И вот намаз, если взять, да, кому-то тяжело стоять, кому-то там, допустим, там долго, кто-то, допустим, на утренний намаз тяжело просыпается и так далее, да. Вот как только его сердце станет полностью посвящать все свои дела ради Аллаха, будет искренним, да, это наоборот, все его остальное тело будет побуждать ему к этому. И на намаз вставать станет легче. Совершать айбадаты, держать уразу станет легче. Вот иногда, когда мы говорим про уразу, да, кто-то жалуется: о, тяжело держать, там давление, то, сё, 5, 10, да, ну, как сказать, постоянно бр-бр-бр, недовольство, да, ураза, тяжело там и так далее, и, как сказать, проявляет вот это свое недовольство. А есть другие люди, держат уразу, ему тоже так же тяжело, у него тоже так же, может быть, скачет давление, но он ничего не говорит. И его ураза, как сказать, ничего того, что говорит тот недовольный, не произносит, да, и наоборот, все свое время он посвящает Всевышнему Аллаху и проводит его должным образом. В чем разница? Разница в том, что исходит от его сердца. И точно так же, когда мы говорим про какие-либо грехи, да те же самые грехи, которые совершаются языком. Вот у Юсуф Хазрата, да, на 2 джумга, на 2 пятницах были очень хорошие хутбы. На татарском языке, правда, да, но кто понимает татарский язык, обязательно прослушайте. Про гайбат, про намиму. Про гайбат, злословие за спиной человека, про намиму, про сплетни, передаваемые между людьми для того, чтобы поссорить этих людей. Вот эти вот грехи, они как раз таки совершаются языком, и верующий должен остерегаться их. Так вот, когда у человека сердце открытое, чистое, не замутненное какими-либо болезнями, вот тогда, даже когда он будет слышать вокруг, рядом, да, что-то про кого-то что-то болтают, что-то там говорят, а слышал то, а слышал это, да, у него даже уже на уровне подсознания будет неприятие, да, опять там, короче, там что-то болтают. И он, конечно же, может это выразить, как сказать, и говорит: хорошие ребята, давайте не будем заниматься там сплетнями, не будем обсуждать человека, да, скажите ему в лицо там и так далее. Кто-то не может этого сказать, стесняется там или силы воли не хватает, но у обеих в сердце неприятие. Вот это вот, знаете, вот то, что он понимает, то, что этот грех, и в него внутри, вот как сказать, вот это возникает этот самый дискомфорт, неприятие. Да, это грех, это является ослушанием Всевышнего Аллаха, и он уже это понимает и осознает. И вот поэтому, если сердце человека будет открытым и чистым, то оно будет заставлять все тело уже не замечать тот самый дискомфорт при совершении поклонения благих дел, а также будет удерживать его от грехов. То есть прямо на уровне прямо подсознания уже будет неприятие к этим самым грехам. И поэтому, как сказал пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, если наши дела будут ради Аллаха, то наша и вера станет полноценной.
И давайте тогда остановимся на этом месте. Иншаллах, в дальнейшем еще продолжим уже само определение. А что же такое здоровое сердце? Как его ученые определяют? Что о нем говорят? И как стремиться к этой здоровости, к этому очищению сердец? Иншаллах, будем говорить на следующих уроках. А пока остановимся. Субханак Аллахума бихамдик. Ашхаду ан ла иляха илля ант. Астагфирука ва атубу илейк. Джазакумуллаху хайран.